Друзья, всем привет! Музыканты, аудиофилы, инженеры. Сегодняшнее видео для вас. Вот что хочу вам показать. Но попозже. Сначала разберем вот эти разъемы. Как вы уже догадались, это разъемы типа XLR. Что интересного у них? В принципе, трехконтактные классические разъемы XLR вы уже все видели, знаете, но сегодня хочу познакомить вас с версиями этих разъемов с большим количеством контактов. Итак, давайте все по порядку. Это у нас мама, гнездо, это папа. Разъем, в принципе, выглядит очень интересно. Сразу, кто работает в этой сфере и сталкивался миллион раз, да, разъемы имеют дизайн всем известных разъемов Neutrik, Швейцария. Но это не Neutrik, это Китай. Хорошая, это не копия, фабрика Mokka китайская. Они сами производят уже много лет разъемы. Просто в силу того, что дизайн очень популярен, решили его повзаимствовать. Разъем имеет классический зажим кабеля, чтобы он во время нагрузки не выпадал. Вот. Контактная группа в целом тоже ничем особо не отличается. Секунду. Итак, извлек я контактную группу. Контакты пронумерованы. В целом ничего сверхъестественного, никакой позолоты, ни серебра, ничего такого здесь нету. Магнит не магнитится. Едем дальше. Так, это у нас было гнездо. Давайте посмотрим, как оно ведет себя в сочленении со штекером. Это был штекер, как он идет в сочленении с гнездом. Так, сидит жестко, надежно. Люфта нет. Давайте посмотрим, что внутри у мамы. Итак, в целом мама тоже из себя ничего сверхъинтересного не представляет. Классическая контактная группа. Контакты пронумерованы. Блокировка выхода разъема произвольного. Обратите внимание, здесь есть резиновое колечко, которое, по всей видимости, блокирует попадание пыли и, возможно, небольшого количества влаги. Предлагаю рассмотреть еще версию этих разъемов в панельном исполнении, как я уже ранее говорил. Мама и папа. Контакты литые. Сидят надежно, люфта нет. Произвольно достать их невозможно, только при помощи нажатия кнопки. Тогда разъем поддается и выходит из своего положения. Фиксация надежная. Контакты также пронумерованы. Неплохо. Гнездо. Все аналогично. Сидит также мощно. Для того, чтобы извлечь, нужно нажать вот эту кнопку. И разъем выйдет. Должен отметить, разъем сидит жестко в корпусе. Ребята, остальные разъемы предлагаю посмотреть бегло, поскольку начинка у них в середине у всех одинаковая. И посмотреть, как они работают. Дальше у нас на очереди четырехконтактные разъемы. Это гнезда, это штекеры. Все аналогично. Должен отметить, что трехконтактные разъемы обычно используются в аудиосфере, подключение микрофонов и другой аппаратуры. Четырехконтактные чаще всего используются также
в аудиосфере, но иногда из-за того, что большее количество контактов присутствует уже в этом разъеме, их применяют иногда и не по назначению. Так, четырехконтактные панельные. Так, это пятиконтактный, стоп. Вот. Так, вот, дощелкнул до конца, произошло сочленение. Также сидит жестко, без люфта, надежно, мощно. Гнездо. Давайте посмотрим гнездо. Четырехконтактное. Друзья, очень часто разъемы такие используются не по назначению, не только в аудиосфере, но и в промышленности для подключения разного оборудования низковольтного, для каких-то сигнальных кабелей, поскольку очень удобный монтаж, очень простое исполнение этих разъемов, очень надежная фиксация, вот, и сами разъемы стоят недорого, поэтому они пользуются популярностью не только в аудиосфере. Так, и у нас на закуску остались пятиконтактные XLR. Аналогично используются не только в аудиосфере, но и для передачи разных DMX сигналов и тому подобное. И также не по назначению, как я ранее говорил, в подключение низковольтных каких-то линий. Конечно же, вы можете обратить внимание, что с увеличением количества контактов размеры самих контактов уменьшаются. Ну, это логично же, поскольку нужно как-то их там разместить. Так, это у нас было кабельное гнездо и панельная мама. 5 контактов. Так, и посмотрим еще версию панельную маму и кабельный папа. Да, ну, конечно же, как для китайских разъемов, фиксация впечатляет, исполнение на высоте, разъемы относительно качественные, не относительно, я бы сказал даже качественные. Особенно впечатляет фиксация их, они не болтаются, сидят надежно. И это, пожалуй, одни из лучших китайских разъемов, которые я когда-либо, данного типа, которые я когда-либо видел. Но, безусловно, сравнивать их там с нойтриком или амфинолом ни в коем случае нельзя. Ребят, ну и напоследок я все же решил разобрать один разъем пятиконтактный, чтобы поближе вам его показать. Контакты пронумерованы, промаркированы. Вот так это выглядит. Классический зажим разъема, резиновый хвостовик, который в принципе по мере увеличения изменяет в середине свой диаметр внутренний. И по сути, если у вас какой-то очень толстый кабель, хвостовичок можно укоротить и засунуть сюда практически кабель диаметром где-то до сантиметра. Вот такой сегодня был обзор. Ребят, в следующий раз буду радовать вас разъемами уже мини-XLR. Это практически все то же самое, но по габаритам гораздо меньше. Может, кто не в курсе, будет интересно. Так что, ребят, подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новое видео. И пока-пока. Всем мира, добра, до новых встреч.